Топ машин. Топ-5 машин. Топ машин. Топ-5 машин. 5 ошибок лечения кашля. Первая ошибка – это вывести мокроту при любом кашле. Второе – лечить кашель растительными препаратами – это неэффективно, плюс он может вызвать аллергическую реакцию у ребенка. Третья ошибка – это переводить кашель из сухого во влажный с помощью муколитиков. Это небезопасно и может вызывать обструктивный синдром у детей, и лучше до 5 лет их не использовать. Четвертая ошибка – это использовать небулайзер при любом ОРВИ. Мы используем небулайзер только при определенных заболеваниях, таких как обструктивный бронхит, ларингостеноз, только после назначения врача. И пятая ошибка – это использовать противокашлевые препараты без назначения врача. Многие препараты будут неэффективны, а некоторые даже смогут навредить. Прежде чем начинать лечение, лучше обратиться к врачу.